Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні приготую дуже смачний літній пиріг з ягодами та сметанною заливкою. Перед вами пока только те продукты, которые понадобятся для теста. И готовить его буду не холодным способом, то есть путем растирания холодного масла с мукой, а беру мягкое сливочное масло. Можете его заменить спредом, маргарином, если не исключаете эти продукты из питания. Только берите их жирностью не менее 72%. Добавляю к нему щепотку соли. Если у вас маргарин, то солить не надо. Сахарную пудру. И хорошо перемешиваю лопаткой до однородности. При желании можете перемешать и миксером. Не надо взбивать до пышности, главное добиться однородности, чтобы не оставались кусочки масла. Масло ни в коем случае не растапливайте, иначе эта масса получится жидкой и больше в себя возьмет муки. Тесто получится запитым, невкусным, а выпечка не такой рассыпчатой. И сахарную пудру не заменяйте сахаром. Он плохо растворяется в масле и может остаться крупинками. Да, и если у вас сахарная пудра уже слежалась при хранении, обязательно предварительно ее просейте через сито. Иначе комочки так и останутся в масле. Вот теперь добавляю сюда пакетик ванильного сахара и яйцо. Только предварительно его перемешиваю вилочкой и добавлю за 2 приема. Лопатку сменила на венчик и снова хорошо все это перемешиваем. Добавила и вторую часть яйца. Яйцо берите тоже комнатной температуры. Здесь у меня 220 грамм муки. Отбираю столовую ложку отдельно в отдельную посуду. К этой муке добавляю разрыхлитель, обязательно просеиваю. И беру его совсем чуть-чуть, пол чайной ложки без горки. Это где-то 2 грамма. Высыпаю к масляной смеси и перемешиваю. Мука у меня уже была просеяна. Поднимаю с донышка все эти крошки и вмешиваю в тесто. Старайтесь как можно меньше его замешивать руками. До однородности перемесила лопаткой, зачищаю донышко, стенки. И месить его долго не надо. Так вот, собралось оно в комочек. Тесто очень мягкое. На стол высыпаю ту муку, которую оставляла. На нее выкладываю тесто, чтобы сразу не прилипнуть, подпыляю его сверху и начинаю вымешивать. Вот такими движениями складываю, придавливаю. Не делайте его плотным, тесто должно остаться мягким, матовым, не блестеть от жира, поэтому не усердствуйте. Не спешите вмешивать сразу всю муку, добавляйте ее небольшими порциями. Просто подпыляйте коврик и можно уже вот такими вот движениями замешивайте тесто. Я свою муку знаю, поэтому взяла сразу столько, сколько пойдет в тесто. Но показываю для вас, что лучше немного отберите, хотя бы столовую ложку. И по надобности вмесите ее уже на столе. У всех разная мука, разное качество. И разное количество ее понадобится для замеса. Так вот такое должно получиться тесто. Мягкое, нежное, не затянутое, матовое. И руки у меня тоже остаются сухими, не блестят от жира. Это очень важно при замесе. Выпечка на таком тесте получится более вкусная и рассыпчатая. Все делаю прямоугольник. Подпыляю коврик, где оно будет лежать. Накрою пленкой и оставлю где-то на 10-15 минут. За это время зачищу коврик и подготовлю форму. Выпекать буду в разъемной форме, ее внутренний диаметр 23 сантиметра. Донышко застелю пергаментной бумагой, и вот здесь, с этой стороны, я начертила окружность, насколько мне надо будет раскатать тесто, именно на донышко. Все тесто отлежалось, коврик совсем чуть-чуть подпыляю мукой. Тесто делю на 2 части, одна чуть больше другой. Большая часть пойдет на донышко, а меньшая на бортики. Для бортиков тесто пока накрываю. Этот кусочек округляю, чтобы его легче можно было раскатать в круглый пласт. Вот таким вот образом. Пергамент переворачиваю нарисованной окружностью вниз. Тесто выкладываю на пергамент. Его тоже слегка подпылите мукой, чтобы оно лучше раскатывалось, легче разъезжалось.
Тесто сверху тоже. И раскатываю в разных направлениях, чтобы оно получилось одинаковой толщины по всей площади. Раскатываю до нарисованной окружности. И вот теперь подравниваю скребочком. Беру донышко формы, перетягиваю пергамент с тестом, одеваю разъемное кольцо. И вот посмотрите, тесто чуть-чуть не доходит до кольца, до края формы. И я его просто беру и подтягиваю пальцами. Вот здесь вот только по краешкам. Не давите сильно, тесто послушное, эластичное, легко растягивается. Все, отставляю пока в сторону. Теперь сделаю бортики. Тесто поделю на две части, так с ним будет легче справиться. Пока стол не подпыляю мукой, немного его раскатаю. На муке оно будет просто скользить. Делаю вот такой вот жгутик одинаковой толщины по всей длине, и его длина должна быть на половину окружности формы. Точно так же раскатываю второй кусочек, и два этих жгутика должны быть одинаковой длины. Так, теперь беру один, выкладываю в форму и делаю из него бортик. Пока только так слегка придавливаю. Вот эти вот краешки хорошо соединяю. Формирую бортики. Их высота должна быть не более 3 сантиметров. Эти пироги не должны быть высокими. Теперь вырисовываю уголочки, хорошо их придавливаю, тем самым склеиваю тесто. Бортик и донышко. И осталось только выровнять бортик, сделать его одинаковой высоты. Это можно сделать скребком, слегка придавливая, или вилочкой, как и чем вам будет удобно. Донышко густо накалываю вилочкой и пока ставлю ее в холодильник. Для заливки мне понадобится сметана. Берите любой жирности, у меня 15%. 2 яйца, у меня домашние, я выбрала самые маленькие. Чистый вес 2 яиц 80 грамм. Кукурузный крахмал, сахар и здесь же вот видно ванильный сахар. Для начинки малина, голубика, очень вкусное сочетание. Но можно взять и другие ягоды или фрукты. В первую очередь к сахару добавляю крахмал и хорошо перемешиваю. Крахмал у меня уже просеянный. Сахар берите по своему вкусу. У меня 150 грамм и крахмала беру 25. Если вы уменьшите сахар, то уменьшайте и количество крахмала. Сахар всегда разжижает тесто. Точно так же и сметанную заливку, поэтому если хотите уменьшить его количество, немного меньше добавляйте и крахмала. Все перемешала до однородности. К сметане выливаю яйца. Тоже хорошо перемешиваю, чтобы продукты полностью соединились. В это время у меня уже греется духовка, температура 180 градусов. Пока она нагреется, я оформлю пирог и сразу же буду его выпекать. Высыпаю сюда сахар с крахмалом и снова хорошо перемешиваю. Можно его оставить на некоторое время, он сам по себе растворится. Потом снова перемешать. В корзинку высыпаю малину. Она у меня разного размера, занимает все донышко. И голубику. Немного этих ягод оставлю для украшения, для верха пирога. Так, вот заливка постояла. Сахар уже точно полностью растворился. Еще раз перемешиваю и аккуратно заливаю пирог. Разливаю заливку по всей площади. Вот так вот выравниваю. Заливка должна немного, хотя бы 2-3 мм, не доходить до края теста. При выпечке она еще поднимется. И сверху украшаю ягодами. Духовка у меня уже нагрелась. Этот пирог не должен стоять, тесто не должно размокать. Только залили и сразу выпекайте. Пирог испекся. Выпекался он 45 минут при температуре 180 градусов. Второй уровень духовки снизу, подогрев вверх-вниз без конвекции. Выпекаю на уровень ниже, чтобы хорошо пропекалось донышко. И также на этом уровне не так зарумянивается начинка. Остается вот такой вот желтенькой. В таком виде дам постоять около 10 минут. Пусть пирог окрепнет. Потом уберу разъемное кольцо. Сниму с донышка на решетку и пусть полностью остывает. Форма уже остыла.
Раскрываю кольцо и снимаю. Видно, что тесто хорошо подпеклось, а начинка вот так вот подрагивает. Не запекайте ее до плотности. Посмотрите, какой красивый пирог. Ровные бортики. Заливка немного оседает, но она должна выровняться с тестом. Аккуратно стягиваю с донышка. Дам еще немного остыть, чтобы можно было подвинуть пирог. Уберу бумагу и на решетке оставлю до полного остывания. Прошло 2 часа. Пирог уже хорошо остыл, но еще не полностью выстоялся. Разрежу и покажу, какой он внутри. Пирог получается очень вкусный, не приторно-сладкий, и ягода его приятно дополняет своей кислинкой. Сметанная заливка очень нежная, не забита крахмалом. Приготовьте по рецепту, попробуйте, а потом уже решите, захотите что-то изменить или нет. Готовится совсем несложно, продукты доступные. Я уверена, он у вас обязательно получится и, надеюсь, понравится. Готовьте с удовольствием, радуйте своих любимых такими вкусними домашніми літніми пирогами і приятного вам чаєпітія. Ну, якщо вам подобаються мої рецепти, діліться ними з друзями, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Щиро дякую за вподобайки, спонсорам мого каналу за підтримку та допомогу. І, як завжди, бажаю вам всього найкращого.